Давай, Алян, теперь привет передай. Вставай. Привет, папа, мама, мы ложимся. Сюда смотри. Мгм. Это мы Зариной своим ложем цветками вам отправляем очень красивые слова. Мгм. Какие? Вам передаем привет. И вам тоже ждем отмены. Сюда смотри, ну и говори. Зарина, ты тоже давай, что-нибудь скажи. Ты когда приехала, кому приехала, кто рядом стоит у тебя? Давай. Почему ты стесняешься? Стесняешься? Это же просто папа и мама, и все. Это, Аляна, она стесняется. Скажи, кто это Зарина тебе будет? Подушка. Угу. Где она живет? Она живет, которую мы берем молоко. Угу. Нет, я так не зову. Она к бабушке в гости приехала. Она тоже живет в городе, да? Угу. В школу пошла в этом году. Ага. Ну ладно. Была маленькой, стала большой. Да, теперь, а ты на следующий год пойдешь. Да? Глянь сюда, Лена. Ого. Все, скажи пока-пока. Пока-пока. Я вас люблю. Я вас люблю. Мы даваем привет опять. Угу. Всем здоровья, чтобы вы не болели, чтобы вы не чихали, чтобы все были счастливы. Ой, молодец, умничка. Все, пока. Пока.